...выборщик комиссии с выбором депутатов, как, как у загражданного, как у команданта, как у команданта Одно а лишь то, что мы убрали место единицы, поставили... Не должно быть у нас бюллетеней, которые не прилегают к В статье указано, в законе указано, там определенные... Не надо менять.

и больше бюллетеней, чем мы, пошкожденные скринки, которые мы посылали и голосование за месяц приготовления, а если бюллетеней больше, чем мы записали в каталоге, который в мы отправлялись на проведение голосования за месяц приготовления, то эти бюллетени. Да, Поэтому мы здесь собрались. Снова сегодня очередной раз для того, чтобы исправить Мы исправили эту это. Вместо единиц поставили ноль. Остальное все осталось то, что мы э, принимали решение на утреннем заседании, когда мы принимали решение. Несмотря на то, что у нас залетели получит 2112. Если сложить бюллетени, которые отданы за каждую партию, или же мажоритарщик, у нас приблизительно абсолютно одинаковая ситуация. И бюллетени, которые не испорчены бюллетени, то у нас получается, что проголосовавших бюллетеней 2110. Два бюллетеня. Сводится баланс. Члены ВК что это возможно. Если ЦВК принимает у нас протокол, то это значит возможно. Вот, какие будут мнения, чтобы утвердить эти протоколы? Необходимо зачитывать протоколы или нет? Не надо, знаем. О, Какие будут мнения для того, чтобы эти протоколы Утвердить и субково голосование как в загальнодержавному баллах по мандатному округе, так и в одном анальном мажоритарном опыте. Еще я, извините, перед тем, как я буду ставить на голосование, я буду высказать свое мнение. Мое мнение. Мы не дочитались двух бюллетенях. Их не оказалось в избирательной скринки. Мы составили акт. Я привержен из того, что акты эти должны быть. Это мое мнение. Если в бюллетене не оказалось избирательной искренки, согласно статье 90, пункт 10, мы должны составить акты. И постановить ЦВК от 54 до 22 2 березня 2012 года предусмотрены акты. Это додаток 20 и 21. Мое мнение, акты должны быть. И я не согласен, что акты не должно быть. Акты это свидетельство, что бюллетени или кто-то каким-то образом пропали с нас в избирательной дельницы. И это надо нам отразить. Это мое мнение. Поэтому, я высказал. В настоящее время я ставлю на голосование. Кто за то, чтобы утвердить

Не на вас, кто, против, кто, против. кто против. Я против. И буду писать окремый пункт. Кто воздержался? Итого, из 19 членов комиссии 18 за 19, я повторяю. Извините, оказывается, у нас уже 19 и 20. Из 20 членов комиссии 19 за, один против, голова комиссии с окремой думкой. Каким образом решение принято? Поскольку э, поскольку Дмитрий, избирательная комиссия является коллегиальным органом, большинством членов, решение принято. Решение принято, что изменить

<соединяющие> О, это, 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 что мы не готовили. Я потом, потом вот, все придут ко мне, и я потом отдельно разговариваю разговарив со всеми нашими друзьями. Тут и и давай. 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 Да. Давай. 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 не Давай. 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 Я я за ну, составляет... нет, ну, лак... Я за акт, я за акт, <связываю> <Я> за... <связываю> <связываю> если будет 30, нет, ну я же утром спрашивала, <связываю> будет 31 30... число, <связываю> За акты я согласен. Подойдите, голове заходите. Чего вы с ним? Ну, нам еще утром сказали. Утром я была, я утром уточняла, Что будет 31 число, что будет 9 часов и что будет э, акт, я утром уточняла ну, это. Нет, за ну, я. Слышали, ну я утром сказала.

собрание на голосование. Для, меня та служебная записка, которую напишет председатель. Будете вы наш на

Вот это возьмите. Я, я поняла. Я напомню то, что да, действительно нужно написать акты, потому что аккаунт. Ну а вот только что наш планет. Нет, ну я, я поняла, что и акты будут. Ну, так, считаю, вот так, Мы, и... Утром были говорили, что будет вот это 31 число. Вы не слышали. Вы сейчас уточните для тебя. Сейчас я вы не подписывали, 31 число будет. 9 часов утра. И сейчас и будет подойти к председателю. Уточнить. Я не разобралась. Кто, какой все не Будет так Там совсем крупные подписывались. Вы подписываете протокол без акта. Без акта. Комиссия только что проголосовала за протокол без акта. Как в фильме, я не имею права подписывать такие исторические документы. А чего? Почему бы и нет? Вот Конечно. Ну, которые там? Кому доверили? Я могу еще раз пройти поближе? Доверьте, протоколы. А, давайте подписываемся. Владимир Алексеевич, да, протоколы на повы. Сейчас подписываем. Кто еще не подписал? Кто не подписал протоколы? Да вы проверьте сами, подписываюсь. Потому что в фамилии написано. Лично в посчитайте. Не любят люди популярные. Просто будет.